Привет, вы на канале Пуховый Котик. Всех с наступающим праздником Хэллоуином. И я на сегодня планировала снять для вас спецвыпуск. Но ко мне пришли мои подружки Ульяна и Таисия. И поэтому сейчас у меня не получится, мне нет времени снимать для вас спецвыпуск. Поэтому я буду снимать его завтра. У меня сейчас каникулы, поэтому у меня много свободного времени. И завтра я обязательно сниму для вас спецвыпуск. Он будет, как я говорила, длиннее, чем обычно. Я снимаю видео. И будет прям... И я думаю, он получится очень прикольным. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И чтобы не пропустить наши новые выпуски, позвоните в колокольчик. Всем пока-пока. До вторника.